Ежедневно дети слушают напутственные слова родителей ⁇ Будь осторожен ⁇ В школе учителя рассказывают о поведении на дороге. И все же проблемы на дорогах с участием детей случаются. Статистика гласит о неутешительных цифрах. В каждом пятом ДТП страдают дети. Ежесуточно погибает 4 ребенка. В первых дней учебы в школах проводятся специальные уроки, где учителями проверяются первоначальные знания детей о правилах дорожного движения, то, чему их должны учить родители. Да и сами учителя на классных часах рассказывают, как себя вести на дороге, подчеркивая необходимость соблюдения правил дорожного движения. А изучать и знать эти правила необходимо для того, чтобы не подвергать свою жизнь опасности, подчеркивают преподаватели в конце каждого такого занятия. 11 сентября в специализированной общеобразовательной школе номер 3 прошел открытый урок по правилам дорожного движения. Дети с удовольствием откликнулись и помогали учителям оформлять уголки безопасности дорожного движения. Яркие рисунки, выполненные школьниками, привлекали внимание учеников и гостей школы. Помимо рисунков, учителя совместно с учениками подготовили различные мероприятия на заданную тему. Ученики 7 А класса, разделившись на две команды регулировщиков, соревновались, демонстрируя свои знания по правилам дорожного движения в интеллектуальной игре Brain Ring. Каждая команда после озвученного учителем вопроса нажимала на кнопку и после сигнала давала правильный ответ. Семеро ребят играли в мяч на проезжей части дороги. Двое ушли домой. Остальные ребята остались играть на дороге. Сколько ребят поступило правильно? Время пошло. А вот учащиеся 8 А класса на открытом уроке повторяли правила дорожного движения для велосипедистов. Ну, на жаль, діти не всі водії велосипедів знають та виконують правила дорожнього руху, а деякі вважають їх занадто суворими. Можна навести немало прикладів, коли невмілі дії велосипедистів приводили до дорожньо транспортних пригод з важкими наслідками. Тому давайте ми з вами спробуємо проаналізувати та прокоментувати деякі правила дорожнього руху, а також окремі е, правила. Ви або вимоги для велосипедистів. От, ви, наприклад, знаєте, що на вулицях міст або на прижій частині дорозі заборонено навчатися кататися на велосипеді. Як ви вважаєте чому? Так, будь ласка, я вважаю, що людина, яка навчається їзді на велосипеді, відчуває себе невпевнено. бо при русі велосипед хліба з боку бік цілком можливе подіння. А якщо це робити ще й на дорогах, може трапитися дороже транспортна подія пов'язана з наїздом. Дорожньо-транспортного засобу на велосипедиста або навпаки. Так з настанням їздити можна тільки маючи освітлення. Навіщо встановлено таке правило? Як ви вважаєте? Освітлення. Будь ласка, адже світло ліхтаря необхідне для позначення для позначення проблем на дорозі. Він необхідний для позначення свого місця знаходження іншим транспортним засобом або пішоходом. А ще велосипед має маленький розмір, тому у темний час він зливається з дорогою, а це небезпечно. Так, діти, ви прекрасно знаєте, що неприпустимо їздити, якщо не триматися за кермо, або знімати ноги з педалей, або триматися за інший транспортний засіб. Навіщо встановлені такі правила? У вас люди використовують велосипед як транспортний засіб. А юні школяри, наприклад, або човники, підлітки. підлітки, використовують його для розваги та спорту, щоб показати свою мастерність. Вони відпускають кермо і їдуть. Схрещуючи руки на руках та захоплюючи своїм вчинком, Щонайменше найменше на дороги може спричинити аварію або падіння. Водії, які їдуть ну, на іншому транспорті, не готові до цього і можуть наїхати на, на велосипедиста. На наглядном примере велосипеде, предоставленном их одноклассникам Мишей, ребята разбирали, как же должно выглядеть это транспортное средство, прежде чем отправиться в дорогу. И готовили данный велосипед, чтобы сегодня же после уроков Миша, не боясь, смог безопасно проехать по проезжей части домой. Я обожаю еще на велосипеде есть светловидбувач, их на ветры, на колесах, okay. та пиццединном. Тому ще, але немає на ньому на велосипеді ліхтаря. я пораджу Михайлу Михайло купити і повісити його на кермо. Так. Що ти, Микита, можеш сказати? Я провіряв тормоза його. Так. Все добре, добре працюють. Так. Тобто, якщо з ліхтариком попрацювати, можна використовувати велосипед. Так. Так, так? Так. діти ви Так. Сідайте. На открытом уроке, посвященном повторению правил дорожного движения, старшеклассники встретились с инспектором ГАИ города Дзержинска Евгением Владимировичем Михаличенко. Ребят в их возрасте волнует масса вопросов, ведь многие из них, возможно, скоро уже из пешеходов превратятся в водителей. И знания этих несложных правил, несомненно, сохранят ни не одну жизнь на дорогах города. Волнующие их темы были затронуты во время беседы с инспектором ГАИ, который и ответил на вопросы учащихся. В нашем городе, как мы знаем, мало светофоров, и как переходить дорогу нам да, опасно. И, например, когда мы стоим возле пешеходного перехода, возле зебры, мы пытаемся перейти дорогу, но машины не останавливаются. Ну и что должны сделать мы? Мы должны стоять и ждать, пока этот поток машин остановится, или пытаться делать какие-то шаги и ждать, что ну, какие-то машины сами должны остановиться. Вот, например, другой пример можно привести с поворотами. Многие водители иногда не включают поворотники, и откуда мы будем знать, куда они повернут, в какую сторону, идти нам или нет. Также в общественном транспорте висят много надписей, что не хлопать дверью, не мусорить, также не курить. Но почему водителям позволяется курить во время движения, при том, что полный как бы, автобус людей, но он позволяет себе курить и люди дышат этим дымом. Это очень хорошо, что вы интересуетесь. С правилами дорожного движения и как-то у вас произошли какие-то дискуссии, то есть вам уже не все равно. Я бы хотел сказать, что как было там на плакате написано, что нужно начинать только с себя и только своим и личным примером подавать ну, другим пешком, которые нарушают. Еще было сказано так, что водители не пропускают, но вы... Я, каждый из нас, ежедневно мы являемся участниками дорожного движения. И нужно ну, не только там, винить кого-то, но и даже переходя элементарно ту же улицу, посмотреть по сторонам, видите, едет машина, ну, не пропускает вас. Ну, я думаю, две секунды не заставит там, вас так долго подождать. И ничего страшного не случится, а жизнь все равно дороже. Статистика гласит, что 75% нашего населения знают правила дорожного движения, но по различным причинам их не соблюдают. Ребят во время встречи, прибегая к помощи видеороликов, просили задуматься о своей безопасности на дорогах. А действительно ли такую уж большую роль играют те 3-4 секунды, которые мы сэкономим, перебежав дорогу не в положенном месте? Ведь в случае аварии мы заплатим за эту ошибку очень и очень дорого. Учителя призывали к тому, что на дорогах внимательными должны быть все. Во время беседы были рассмотрены основные причины автопроисшествий с пострадавшими. На первом месте превышение водителями безопасной скорости движения, вождение в нетрезвом состоянии, также были отмечены такие нарушения, как переход через проезжую часть в неустановленном месте, нарушение правил маневрирования, нарушение правил проезда перекрестков, несоблюдение дистанции. За все нарушения установлена административная ответственность. Но какие деньги смогут возместить в случае трагедии человеческую жизнь? Начни с себя, призывают видеоролики. Будьте предельно внимательны на дорогах, неукоснительно соблюдайте правила дорожного движения, ведь это наша первоочередная задача как участника движения, отмечалась инспектором ГАИ. Неравнодушны остались ребята и к теме о светоотражающих элементах на одежде. Элементарно, брелок, брелок или значок может действительно уменьшить количество пострадавших пешеходов при ДТП и решить проблему безопасности людей на проезжей части в темное время суток. Ну, как мы видели сами, даже не в темное время суток пешеходов можно просто заметить. Пешеходы, на одежде, у которого есть световозвращатель, водитель может заметить расстояние вплоть до 400 метров. Что почти в 10 раз больше, чем если бы человек не имел световозвращающего элемента на своей одежде. Так вот у меня вопрос могли бы вы, хотели бы вы выделить себя на дороге. Вот смотрите, у нас, например, есть вот браслеты. Да? Браслеты, с надписью засветись, они красивые, модные, актуальные, или же это ерунда, которая вам, в принципе, не нужна, и я такое не одену. Я вечером вышла, допустим, к репетитору, иду домой, возвращаюсь домой, оденешь ли ты такой? Да. Yeah. Um, ну не знаю, ну, Или ну, это не модно, я скажут, что это у тебя у такое? Сейчас это? мода не самое главное, когда Хорошо, а что главная ситуация, это? что я думаю, тогда следует это потому что сейчас главное у нас безопасность. Безопасность. Как я думаешь, свет вы, свет не... заметят тебя с таким? А, ну я думаю, да, если он вот. свет отражает. Ты видела светлячков на дороге да. сейчас? Не видно да. пешехода. Но элементарно какая-то полосочка. Брелочек на сумке. Вот, взяла, повесила себе. Какой-то элемент. Очень у многих сейчас у вас... А куда вешаются световозвращающие элементы? На чем? На какой одежде вы себя можете увидеть? Сумка. Раз. Еще. Спортивные полосочки. Хорошо. Где еще? Еще. вспоминайте. Куртки зимние. Зимние куртки, да. Кроссовки. Вот вы сейчас, конечно, все в туфель, да. Но если вы посмотрите на свои кроссовки, наверняка у кого-то найдется. А государство, или фирмы, или я не знаю, что это, а, они пытаются каким-то образом выделить детей на дороге. Но если вы сами этого не будете делать, сами не будете беспокоиться, вас никто не заметит на дороге. В ходе обсуждения школьники пришли к выводу, что безопасность важнее. И если на дорогах свою жизнь можно сохранить с помощью светоотражающего брелка или значка, значит их стоит носить, модно это или нет. И какова их цена? Жизнь ведь все равно дороже. Очень приятно, что в такой взрослой аудитории все-таки вы действительно, правильно сказала и Виктория Николаевна, и Маргарита Юрьевна, что вы уже одной ногой во взрослой жизни. И не сегодня, а завтра вам придется беспокоиться не только о себе и о том, что красиво, некрасиво, поможет, нет. А действительно это будет человек рядом, любимый, да? Дети ваши, да? И вы уже задумаетесь лишний раз, красиво или некрасиво, безопасно или это. Действительно нужно. И, наверное, действительно не стоит большого труда какую-то безделушку прицепить и забыть в конце концов о ней, пусть она телепается. А вдруг какой-то момент она жизнь вашу и спасет, правильно? И немножко хочется мне пожелать, а вернее даже много мне хочется вам пожелать здоровья. И чтобы вы действительно были ответственны за свою жизнь. Потому что нам и вашим учителям, и вашим родителям, и всех, кто вас любит, хочется видеть вас здоровыми, невредимыми и чтобы у вас все в жизни ладилось. А действительно, эти две секунды или 10 минут, знаете, поверьте, вот в глобальном масштабе это такая мелочь, да? Жизнь, как сказали, стоит дороже, да. Поэтому прислушайтесь, задумайтесь, сделайте выводы на будущее. Также в этот день школа встречала гостей, будущих учеников, а ныне воспитанников детского сада золотой ключик. В школьном холле малышей ждал приятный сюрприз. Это замечательная выставка дорожных знаков во главе с самым главным и важным дорожным знаком светофором. Все творческие поделки были выполнены руками учеников, и судя по восторженным глазенкам детсадовцев выставочные работы удались. А в актовый зал маленьких гостей пригласил к себе в гости хозяин праздника «Светофор», где специально для детворы была подготовлена театрализованная сценка о безопасном поведении на дорогах. Чтобы жить, не знакомые огорчения, чтобы бегать, плавать и летать, ты должен право движения всегда и всюду выполнять. Ребята, давайте все вместе с ребятами школы номер три повторим азбуку дорожной безопасности. Добрый день, дорогие друзья! Все присутствуют на нашем святе. Мы запрошиваем вас на свято в гостях у светлофора. Вы умеете посмехаться? Но у нас все дети усмехаются, веселятся, танцуют и спевают. чем завжди в азарті, розбігатель слабовый? Машини. Що ти Лунтик, посумнів, ти підвівся школярів. Ми ж казали, тобі вчора позивість на світлофор. Що ж, настав уже той час, щоб світлофор прийшов до нас? Діти, покликусь. футбол на проїждій частині і хотів запити гол просто під машину. Шановний світлофоре, потрапивши у ваше місто, я розгубився і пропав. Не знав я правил на дорозі, ледь під машину не попав. Прошу я вас, допоможіть, дорогу переходити навчіть. Не переживай, лунтику, я ж тут для того, щоб навчити тебе і твоих друзей правильно ориентироваться у дорожных знаках. Важливий, зветься головна дорога, а це значить, що на місце для розваг і футболістів. Водій гальмує тут уважно, ну а за ним його сусід. А люди йдуть собі поважно, бо пішохідний перехід. Ходять з переходом ніжки, пробігають залюбки, черевички, босоніжки і веселі чолітки. Водій, глянь праворуч, глянь праворуч, на, на дорозі діти Стій! Діти, ви зрозуміли, про що говорить цей знак, він і для вас важливий, вступаючи на перехід, спочатку. без запитки тут не можна А хто здоров'я добре має, хай танцює і співає. Дорогі дорожні знаки, я виношу вам подяку, бо навчили ви мене знати справді головне. Більш помилок не зроблю, не потраплю у біду. На вулиці будьте уважними, діти, а правила ці треба твердо завчити. Про них пам'ятайте ви всюди і завжди, щоб з вами не трапилось лиха й біди. з вами вивчали, піснями і танцями вас звеселяли. А світлофори завжди пам'ятайте, ми ще зустрінемося з вами. в своей веселой песенке. И это действительно так. Любых трагедий на дороге можно избежать, если будем знать и соблюдать элементарные правила. В напоминании детсадовцам об этом мероприятии школьники раздали им веселые закладки с изображением светофора. С такой замечательной шпаргалкой дети никогда не забудут правила дорожного движения, а главное, будут их соблюдать. И тогда дорога станет для них хоть немножечко менее опасной. А учителя в свою очередь пообещали обязательно продолжать профилактическую работу с учениками, тем самым прививать им навыки правильного поведения на дорогах, и пусть дороги наших детей станут более безопасными.